Не понял. Меня сейчас, походу, немного перекачало и перегрузило. Ну, хотя бы не меня. А то один раз меня забрали. Так. Так. Мое дело сейчас стартануть быстрее всех. Так и ж получается. О, вон появился один. Я услышу чьи-то шаги, мне это уже не нравится. Мне это уже не нравится. Мне это не нравится, идите нахрен. Так. Суслики. Не дают мне кубики собрать. Так. Я играю в наушниках, потому что так полегче. Мне это не нравится. Чё там? Воды. Ля, слепошара, зеленая херня проснулась. Ля, красота. Лучше пока что поставлю на паузу. А это нормально, что на нас смотрят? Сяду.
Вы же издеваетесь? Я просто новогодняя коробочка, меня лучше не трогать. Фух. О, одна есть. Вторая. Третья. Сразу еще и наушники разлетелись. Вот же